Добрый день! Как вас зовут? Откуда вы приехали? Добрый день! Меня зовут Фатиня. Приехали мы из, Даль Дальек, из Далька, из Белгородского района. Приехали в день покрова Святой, по Святой Богородицы, почтить по Святую Богородицу. И благодарю Бога, что привел меня сюда, на это место, узнать, я почитала, узнать о батюшке Рафаиле. И когда я узнала о его чудесах, я просто хотела, когда бы закрыли в полететь, увидеть самой воочию эту красоту, увидеть людей, которые услышать от них все хорошие слова, которые он э, заслуживает. Э, вчера мы успели э, побывать на вечерних, э, успели и почаститься, э, исп, на исповедь успели и сегодня почаститься. На душе верите прямо, ну. Ну вот, мне кажется, как крылья вылетели, прилепили, как от ангела. Спасибо большое, что есть батюшка Рафаил. Спасибо за его присутствие. Спасибо, что сегодня он был с нами на службе. Спасибо, что оценил всех нас крестом. Благодарим, что он прислушивается всем к нам. Мы грешные, мы не заслуживаем этих это такой его благодати, но благодарим, что он терпит нас и помогает нам. И спасибо, что не забывает ни всех прихожан, ни всех, всех больных, ни всех, всех, кто к ним обращается. И подарил прекрасные подарки, которые а, будем Покажите, помнить, что у вас там. Помнить. Благодарю, что я узнала. Ой, о какие красивые святом. подарочки. Спасибо большое. Процветание будем помнить, почитать всех благ вам. Процветание и поминание. Спасибо Богу за все. Спасибо батюшке Рафаилу. Спасибо Господи.